Так, и всем привет. Как я и говорил, что после дринки сразу буду записывать. Ой, что я сделал? Короче, хотел возьмите велика, у меня еще будет целая вот в сокровищнице. Мы в КВ затащили, вот это будем средства брал, и вот я хочу выпрямить на костер, то есть лагерь, чтобы у меня было 140 мест и уже 2 минус 1 костер будет как-то. Получается почти что неделю, ну, одного дня еще не хватает, и будет 2 костра. Я сейчас просто вот так взял и улучшил. Зачем? Сам не понимаю. Так, в принципе, мне еще казармы нужно, и самое главное, это сборки. Одна шахта у меня уже есть. Ну и сборчик эликсира, так можно сказать, что тоже есть. 8 будет. Будет 9, 8. Вот. Готово. Так, как у меня одна гига 5 и тарихока 2 и 2 баночки. В принципе, здесь задача выжимить элик, чтобы было точно, чтобы я смог бы видеть эту базу, но если бы я копил на что-то по золоту, то мог бы и сюда напасть, но нет. Ох. На это даже можно напасть, только когда буду на 7 ТХ уже как-то около фола по дефу. Я но здесь вообще проходим мимо. Короче, когда я подыщу противника, тогда мы встретимся. Так, и вот что-то я и нашел. Карлика есть. Так, вот 600 будет. О, еще в какая ничего нету. Это хорошо. Ой. Они есть маги. Я сейчас так сразу кидаю. Так. Ой, я даже не понял, что сейчас было. Ох, еще гоблин себя обстреляет. Что будет плохо. Если вот сейчас вот эта куча... Нет. Уже 50% не убьет и минус 20.
Так. Вот я добавлю это видео, которое снял по Даринке. Так. Google меча. Так, в принципе, мне золото нужно чистильщик. Чистильщик мне нужен. Потому что хотя мне оборот нужно. В принципе. Сколько дней? 3. Не, ребят, сори. Но костер мне как-то больше нужен. Потом уже буду деф скачать. Мне надо сначала прокачать вот это, потому что я не знаю, что так прокачаться. Я думаю, ну просто. Теперь элик очень нужен. И, в принципе, за ночь на меня нападает. И, в принципе, все хорошо. Вот здесь пушками-то это открыто, но... Как вы видите... Стоп. Это... У меня даже из игры вылезла. Я чуть не понял. У меня 8 ТХ напала. Это 8 ТХ. Ну, в принципе... Стоп. Это я базу знал. Да. Смотрел видео расстановки баз, и такая же база была. Не, ребят, правда. Здесь, в принципе, король. Вот здесь Теслы будут, вот здесь. Так, пружинки. Я все знаю. У него все заняты 4 строителя. Ну и в принципе давайте нападем тогда. Так, а сколько у него можно фармить? Так, ладно, сейчас у меня что-то у меня подлагало. Ну ладно, давайте. Ладно, давайте уже это. Я буду заканчивать свое видео и пока.